нашу девятую международную школу семинар. которая уже на протяжении вот этих последних 9 лет с успехом, мы считаем, работает. Во-первых, у нас в нашем родном городе, в Харькове. И также с помощью наших теперь современных информационных средств работает не менее успешно в Украине и за пределами Украины в сети интернет. Вы знаете, что 27 вузов Харькова пришли вчера в лице своих представителей, преподавателей, сотрудников на нашу школу семена. Представители разных городов Украины я называл на нашем первом заседаниях позволю себе повторить еще раз. Присутствовали, присутствуют и сегодня представители Донецка, Запорожья, Киева, Кировограда, Львова, Николаева, Мелитополя, Макеевка, Тернополя, Ирпения, Луганска, Одессы, Днепропетровска. В ходе проведения методических веб-семинаров и видеоконференций к работе педагогических мастерских были привлечены представители образования Германии, Казахстана, России, Белоруссии, Соединенных Штатов Америки, а также разных городов Украины. В ходе школы семинара вы могли, уважаемые коллеги, ознакомиться с нашими, как мы считаем, самыми эффективными технологиями, технологиями, которые применяют преподаватели, ученые нашего Национального физического университета, Харьковский принимают. Некоторые технологии мы начали применять совершенно недавно, а некоторые мы применяем уже на протяжении нескольких десятилетий и можем похвастаться, похвастаться тем, что в таком известном педагогическом приеме, педагогической технологии как и игровое проектирование, мы собственно являемся ну, по крайней мере, если не родоначальниками, то по крайней мере одними из основных исполнителей этой технологии. И мы сумели, я считаю, вот именно в этом направлении достичь достаточно много. Я не буду говорить сегодня еще раз о тех технологиях, которые были представлены. Я думаю, что сегодня мы можем в такой живой дискуссии обменяться мнениями по результатам тех дней, которые мы с вами провели в работе совместной. Я считаю, что должен быть достаточно такой жесткий регламент, чтобы многие наши желающие, участники нашей встречи, смогли выступить. Поэтому регламент одного выступления, давайте договоримся таким образом, три минуты. Мы начнем с наших руководителей творческих, педагогических, мастерских, а потом после их маленького такого сообщения, повторяю, в течение трех минут, будем предоставлять слово всем желающим, по а крайней мере, постараемся предоставить слово всем желающим, кто захочет выступить. Договорились?